Как мы видим по обгоревшей футировке, печь вышла на рабочую температуру. Давайте приступим к регулировке пламени, посмотрим, насколько герметичная печь. Соответственно, регулятор у нас здесь один, он отвечает за подачу воздуха сразу в несколько мест. И давайте его попробуем подвигать. Переводя немножко в центральное положение, видим, что пламя немного замедлилось, но не сильно еще видно как. Еще больше попробуем. Пламя медленно замедляется, простите уже за тавтологию. И если полностью на минус переместить, печь практически погасла. Маленькие очаги возгорания есть по основанию. Давайте вернем воздух в топку. Давайте еще разочек попробуем повторить. Очень красивый эффект был.